В ближайшее время, я считаю, мы перед... заберем все равно на баланс этот водоем, и этот водоем будет действительно пляжем. Но еще раз повторюсь, по пляжу, для того, чтобы этот водоем был пляжем, прежде всего, опять там у нас есть умники, когда мы его исследуем, я-то его исследовал, этот водоем уже вдоль и поперек, нырянием. Там глубины, правда, очень большие, там глубины есть и до 20 метров, а в среднем где-то глубина 7, 8, 9 и 10 метров. Причем глубины достаточно идут сразу глубоко. Для того, чтобы этот водоем был пляжем, необходимо сделать для начала первое действие. Не обследовать дно, а первое действие. Передать на баланс города этот водоем. На сегодняшний день этот водоем не на балансе города. Он на балансе государственного предприятия «Совхоз Жовтореченский», который находится в стадии банкротства. Сейчас они дали перечень имущества, которое подлежит передаче на баланс города, Работает комиссия, создана еще в прошлом году. И сейчас будет процесс передачи. Только что это так не делается. Раз и передали на баланс. Так не делается. Сначала из... сматриваются документы на этот водоем. Документ на дамбу есть. Проект 1962 -го года, кстати, дамба. Эти проекты, проектные документации передаются вместе с водоемом. После того, как водоем будет передан на баланс, После этого будет запущена процедура приведения этого водоема в то, что вы называете пляж. Тогда будет составляться паспорт водоема, обследоваться дно водолазами будет, дальнейшее благоустройство, пробы воды будут браться. Мы можем пробы воды взять, естественно, только водоем не на нашем балансе, я еще раз повторю. То есть процедура, еще раз, будет очень длительна, а не так, вот раз и сделали пляж. Относительно водоема, то, что называется в детском парке, он так и называется, водоем в детском парке. Не детский пляж, а водоем в детском парке. С Олегом Михайловичем мы замерили объем воды, который необходим для пополнения этого водоема. На сегодня это примерно 50 тысяч литров кубов воды. Это составляет в деньгах скромно водоканал, я думаю, нам отпустит техническую воду по цене примерно, как есть 5, 5 гривен за куб. Умножьте 50 тысяч на 5 гривен. Получается 250 тысяч только для того, чтобы пополнить этот водоем. Такая сумма. После этого необходимо, опять же, паспорт этого водоема, брать пробы. Но еще раз говорю, водоем с точки зрения применения его для, как пляж весьма спорный. Потому что все стоки, которые идут с города по улице Гагарина, основные стоки, они направляются в этот водоем. Вы должны понимать, ничего хорошего в стоках с города, как правило, не бывает ничего хорошего. Поэтому весьма спорный вопрос насчет этого пляжа. По поводу водоема Веселая Ивановка, без проблем, действительно, мы идем по пути организации пляжа на этом водоеме. Относительно водоема, то, что называется водобуд. Самый чистый водоем в черте города является этот водоем водобуд. Но этот водоем не может быть использован в качестве пляжа по той причине, что этот водоем является резервным водоемом для питьевого обеспечения города Желтой воды. Там вода настолько чистая, что в принципе можно пить, но ну, я пил без очистки. Тем не менее, еще раз, пляж там организовывать мы не сможем. Этот водоем используется только для питья резервное потребление воды для города Желтые Воды. Когда-то, что вы понимали, когда он только построился, этот водоем, он вообще охранялся вооруженной охраной. Эта территория охранялась вооруженной охраной, и никто туда вообще не допускался, к этой территории. Вот такие водоемы. Но насчет реки Желтой, здесь у нас были пробы бабахать туда бюджетные деньги по поводу очистки русла. Но чем они закончились, вы можете видеть вот в пойме реки Желтой. Ничем хорошим они не закончились. Очистка реки Желтой Бюджетными дни. Такие тратить деньги для того, чтобы прочистить и ни к чему не прийти, мы тоже не можем. Поэтому, еще раз: единственный водоем, который в перспективе будет пляжем, это водоем веселая Ивановка. Процедуру я рассказал.